Вы выспались и полны сил, или ночь прошла без сна, или с частыми пробуждениями, и всему виной храп? Клипсомагнитный антихрап – простое, надежное, безопасное средство против храпа и ночного апноэ. Магнитное поле препятствует храпу во сне, расширяет дыхательные каналы, уменьшает отечность. Клипсомагнитный антихрап – это миниатюрная клипса, созданная по современным уникальным технологиям, содержит два особо сверхмалых магнита силой 800 Гаусс. Клипса антихрап сделана из натуральных и нетоксичных материалов и прошла процесс высокотехнологичной стерилизации. Технология производства разработана космическим агентством НАСА. Способ применения. Разогните гибкую верхнюю часть изделия антихрап. Аккуратно закрепите изделие на носовой перегородке, чтобы вам было удобно. Слегка надавите, чтобы убедиться, что изделие вставлено надежно. В большинстве случаев эффект применения становится заметным через 1-2 недели постоянного использования клипсы. Клипса антихрап также помогает снять отек слизистой носа при аллергии или простуде. В этом случае ее применяют по необходимости, надевая в течение дня на 20-40 минут.